ночь трепещут строки и вырываются из сна признания, жалобы, намеки, деревья, листья и луна, и песни миг до появления. И кажется, теперь она одним физическим движением рукою будет рождена. Казалось, мускулами кисти, предплечья, локти и плеча я удержал бы всплески листьев и трепет лунного луча. Но спугнутые светом спички, слова шарахаются прочь. Звериным верным привычкам предпочитают мрак и ночь. И песня, снившаяся ночью, как бы я небо ни просил, со мной встретиться воочию не может, не имеет сил.